Давайте скажем слава Богу. Я очень рад видеть каждого из вас еще раз. Скажи соседу, Бог хочет с тобой говорить. У Бога есть слово для тебя сегодня. Небесный Отец, мы благодарим Тебя, благослови Твое Слово, исцели, освободи, укрепляй, восстанови, обновляй. Дай мне силу, помазание и благодать Твою, чтобы донести истину. Спасибо Тебе. Дух Святой, давай сделаем это вместе. Аминь. Я хочу пригласить вас прочитать со мной Евангелие от Иоанна, 1 глава, 12 стих и 13 стих. А тем, которые приняли Его, верующие во имя Его, дал власть быть чадами Божьими, которые ни от крови, ни от хотения плоти, ни от хотения мужа, но от Бога родились. Читая это место Писания, хочу с вами поделиться двумя мыслями. Первая мысль – это быть Божий Сын. Библия говорит, что Бог дал нам власть быть чадами Божьими. Быть Божий Сын, во-первых, это статус или позиция, которая дает нам право обращаться к Богу как к своему собственному Отцу. Мы не приняли дух рабства, чтобы жить в страхе, а дух усыновления, которым обращаться к Богу, Ава Отец. Быть Божий Сын, во-вторых, это иметь способность, которая принадлежит только нам, чтобы жить и действовать как Бог. По какому образу Бог это сделал? Когда мы приняли Его, Бог вложил в нас возможность, сила, способность, чтобы мы жили как Он. И если мы хотим это видеть, нам нужно посмотреть жизнь Иисуса Христа. Он жил как Божий Сын. И ты имеешь такое право, и я имею такое право. Аллилуйя. И сейчас Бог дал эту возможность. И мы решаем, его использовать или нет. Я дам пример, я скажу, Света, я подарю мой телефон, например. Это пример. Я подарю. Она берет телефон. Но она решает, использовать его или нет. Так же с Богом. Бог дал эту способность в тебе, когда ты принял его. А ты решаешь, жить как Божий Сын или нет. Это первая мысль, которую я хочу с вами поделиться. Вторая мысль, это 13 стих. Говорится так. Который не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. Тут мы видим, что наше рождение от свыше – это Божья инициатива. Это Божье желание, это Божья воля. Это не я, это не ты решишь, чтобы стать Божьим сыном. Но Бог, по отношению к тебе, ко мне, Он решил, чтобы ты стал Его сын. Аминь. И я хочу больше углублять вторая мысль о том, что это Божья инициатива. И я хочу еще прочитать с вами Ефесянам 1 глава, 5 стих. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Я хочу прочитать современный перевод. Назначил Он нам быть усыновленным им через Иисуса Христа, таково была Его цель и желание. Библия говорит нам, была желание Божие, была Его цель, Его воля, чтобы ты и я, мы стали членами Его семьи. А сейчас вопрос, почему Бог решил усыновить тебя? Почему Бог решил усыновить меня? Если я хожу в магазин, покупаю хлеб, у меня есть цель для хлеба. Есть какое-то предназначение для хлеба. Я просто не покупаю хлеб и поставлю на кухню. Ну, пусть так стоит хлеб и все. Это также с Богом. Когда Он тебя усыновил, когда Он нас усыновил, у Него есть какая-то цель. А сейчас какая цель у Бога? Я хочу прочитать Ефесянам 1 глава, 11 стих. В Нем мы и сделались наследником, быв предназначены к тому по определению, совершать все по изволению воли своей. Бог усыновил тебя, усыновил меня для того, чтобы мы стали Его наследником.
Аллилуйя. Римлян 8 глава 17 стих говорит так. Если дети, то и наследник. Божий наследник, наследник Христу. Бог просто хотел тебе установить, чтобы ты стал его наследником. И Галат 4 глава 7 стих написано. Посему ты уже не раб, но сын. И если сын, то и наследник. Ты Божий наследник. Скажи, сосед, ты Божий наследник. Ты Божий наследник. Наследник – это человек, который имеет наследие, или человек, который имеет право на наследство. У тебя есть наследие, у меня есть наследие. 1 Петра, 1 глава, 3-4 стих написано так. Благословен Бог и Отец Господа, нашего Иисуса Христа, по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому. Первая цель. Вторая – к наследству. И знаешь, когда Господь Иисус обращается к апостолу Павлу, он говорит, иди, открыть им глаза, чтобы они перешли от смерти к жизни, от тьмы к свету, от власти сатана к власти Богу. И чтобы во имя мое они получили прощение грехов. Но он не закончил. Он сказал, и они имели жереб среди святых. Бог, когда Он простит наши грехи, Он сделает еще больше. Он дал нам наследство, наследие. День, когда ты принял, когда сказал, Господь, приходи в моей жизни, Бог написал там на небеса, это наследие принадлежит Израилю. Когда свет принял Бога, Бог говорит, это наследие света. Когда Тарас принял Бога, Он сказал, это наследие Тараса. Там на небеса у каждого из нас есть наследие. Поэтому, дорогой друг, дорогая сестра, дорогой брат во Христе, я хочу сообщить сегодня и утверждать, что у тебя есть наследие. Если у тебя ничего нету, ты должен знать, у тебя есть наследие во Христе Иисусе. И сейчас я хочу дать вызов, во-первых, к людям, которые не приняли Бога, те, которые смотрят меня, или ты, может, здесь, ты ходишь в церковь, и ты не сделал это осознанно, ты не принял Господа. Я приглашаю тебя это сделать сегодня. После проповеди скажи, Господь, приходи в моей жизни, и Бог будет тебе дать наследие. Это первое. Второй вызов – это люди, которые приняли Господа, но они не живут согласно тому, что Бог говорит. Они в глубине знают, что я не живу, как я должен жить. Но сегодня я вызываю тебя, чтобы ты принял решение идти за Богом. У Бога только хорошее будущее для тебя. У Него хорошая судьба для тебя. Третий вызов – это люди, которые потеряли отношения с Богом. Может, по какой-то причине ты его потерял. Может, где-то ты согрешил. Может, где-то ты упал. Может, где-то не стоял в вере. Может, ты поколебался. Но Бог, как это блудный сын, Бог ждет тебя и говорит, вернись домой, у тебя уже есть новое платье, новые одежды, новое кольцо. Я уже готовил праздник для тебя. Просто вернись, я восстановлю тебя. И четвертый вызов – это люди, которые служат, или они в вере, но проходят трудный момент. Тяжелый момент, тяжелые обстоятельства. Нет выхода. Я хочу тебе сказать, держись. Господь верен. Он придет на 100%. Он никогда не оставит тебя. Как бы было тяжелое, как бы было нет выхода. Может, ты не видишь выхода. У Господа всегда есть выход. Поэтому держись до конца. Аминь. А сейчас вопрос, если у меня есть наследие во Христе Иисусе, что необходимо, чтобы это наследие стало явным в моей жизни? Что я должен делать, чтобы я видел это наследство? Я хочу с вами прочитать Галат, 4 глава, 1 стих. Тоже кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниця, хоч він пан над усім. Я хочу прочитать современный перевод. Вот что я хочу сказать вам. До тех пор, пока наследник еще ребенок, он ничем
не отличается от раба, хотя и владеет всем. Библия говорит нам, да, ты наследник, да, я готовлю наследство для тебя, да, есть наследие для тебя. Но если ты еще в детском состоянии или возраст, ты не отличаешься от раба. Раба – это не свободный человек. Это человек, который не может решать самостоятельно. Но Бог говорит, ты наследник. И Бог приглашает нас, вызывает нас, чтобы мы отошли от детского состояния. Поэтому сегодня я хочу с вами поговорить о том, стремление к духовной зрелости во Христе. Стремление к духовной зрелости во Христе. Бог, когда наш Господь зашел в присутствие Божие, Библия говорит, Он вошел в святую святых не с кровью кольцов, не с кровью тельцов, но со своей собственной кровью. Для чего? Чтобы приобрести для нас вечное искупление. Бог приобрел для тебя хорошая жизнь. Но чтобы ты наслаждалась этой жизнью, тебе надо расти. Нам нужно расти в Господе. Нам нужно оставить детское состояние. И я хочу с вами рассматривать 5 момент. Первый, что не является духовной зрелостью. Есть вещи, мы думаем, что мы зрели во Христе, потому что такие вещи есть в нашей жизни. Я хочу посмотреть несколько обман о духовной зрелости. Второе, что характеризует незрелость во Христе, для чего нужна зрелость, что характеризует зрелость во Христе и что делать для духовной зрелости. Итак, что не является зрелостью во Христе? Первое. Я хожу в церковь. Я верующий давно. Я верующий с детства. Это не доказательство, что мы зрели во Христе. Вторая ложь. Я молюсь долго. Ты не представляешь. Часами я могу целую ночь молиться. Я знаю Слово Божие, Библию, я могу тебе рассказывать от бития до откровения. Но это не доказательство, что мы зрели во Христе Иисусе. Третье, это тоже очень большой обман. Это моя молитва, чтобы Бог сохранил нас от этого. Особенно служитель. Я служитель, я toujours в церковь, я делаю то, я проповедую, я евангелизирую, я то. Значит, я зрел во Христе. Это не доказательство, что мы зрели во Христе. Четвертый обман, это тоже очень ловушка дьявола. Через меня Бог действует. Через меня проявляется дары Духа Святого. Понимаешь, когда пророчествую, это то, что исполняется. Когда молятся за больные, люди исцеляются. Нет, это не доказательство, что мы зрели во Христе. Я могу еще перечислять. Дорогие друзья, эти вещи не являются доказательством того, что мы зрели во Христе. И значит, незрелость во Христе – это очень большая опасность для церкви, для нашей жизни, для нашей семьи, для ближнего. Когда мы не зрели во Христе, дьявол может использовать нас в любой момент, чтобы остановить Божий план, чтобы разрушить жизнь ближнего. Потому что он говорит, ты не зрелый, я могу тебя в любой момент взять и использовать тебя. А сейчас давайте посмотрим, кто такой младенец во Христе и что такое незрелость во Христе. Давай откроем 1 Коринфянам, 3 глава, 1 стих. И я, братья, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я читаю на русском. Я не мог говорить с вами, братья, как с духовными, но как с плотскими, как с младенцами во Христе. Это апостол Павел обращается к церкви. Это люди, которые ходили в церковь, люди, которые пели, люди, которые служили, люди, которые знали Бога. Но он говорит, я обращаюсь к вам не как духовные люди. Я получил много чего от Бога. У меня есть откровение от Бога, мудрость от Бога. Я хочу вам передавать это. Но когда я пришел к вам, я смотрел, я не могу это сделать. Почему? Потому что вы еще младенцы во Христе.
И он продолжает, он говорит, я питал вас молоком, а не твердую пищу. Ибо вы были еще не в силах, да и теперь не в силах. Я хочу вам передавать то, что Бог мне сказал, но я не смог это делать. Бог хочет открывать нам, но Он смотрит, говорит, ты не в силах принимать то, что я хочу тебе дать. Бог спешит открываться. Бог хочет, чтобы мы знали Его. Это Его желание, чтобы ты знал Его лично. Но когда Он смотрит на наше духовное состояние, говорит, ты не готов это принимать. И Он продолжает говорить, потому что вы еще плоские. Ибо если между вами есть зависть, споры, разногласия, то не плоские ли вы? Другим словам говорит, незрелый человек – это человек, который живет по плоти. Первый характеристик человека, который незрелый во Христе, это человек, живет по плоти. Человек, который разногласие, спор, зависть, гнев, ненависть. Все вещи, которые связаны с плотью. Если мы не умерщвляем нашу плоть перед Богом, мы еще младенец. Мы еще не зрели. И Бог не может дать больше. Жизнь, которую Иисус приобрел для нас, мы не можем ее пережить. Почему? Потому что мы еще не зрели. Потому что мы живем по плоти. Это первая характеристика. Второй – это Ефесянам 4, 14 глава. Дабы мы не были более младенцами, колеблющими и увлекаемыми всяким ветром. Вторая характеристика – это нестабильность, непостоянство. Это доказательство того, что мы не зрели во Христе. Когда человек не твердый в Слово Божие, в доктрине, в праведности. Сегодня Бог любит меня, завтра, наверное, Бог меня забыл. А сегодня я праведник во Христе, завтра, наверное, я не уже праведник. Бог, я тебя люблю, завтра уже Господь, я не знаю. Это доказательство того, что мы не зрели во Христе. Нестабильность. Третье – это Евреям 5, 15 глава. Твердая же пища своевременна совершенным, у которых чувство навеком приучено к различию добра и зла. Третье – это человек, он не имеет различать добра и зла. Это человек не может различать традиция и Божье повеление, культура и Божье повеление, мирское мышление и божественное мышление. Он перепутает. Это был проблем с фарисеем. Иисус, он пришел, он говорит о Боге, они, Тора говорит нам так. Моисей сказал так. В закон так написано. Мы не принимаем то, что ты говоришь. Говорит, я же свет. Тора говорит обо мне. Моисей говорит обо мне. Говорит, нет, наша культура так. И они, для них культура была больше, чем Божье Слово, чем Божье повеление. И у нас также так бывает. Божье повеление меньше, чем наша культура, чем наша традиция. Но значит, я понимаю, что мы не можем вмешать Бога в нашу культуру. Знаете почему? Потому что Бог – это Бог для всех. Например, культура африканская – это наша культура. И если я возьму Бога, я говорю, Господь, ты должен быть такой, как наша культура, я ограничиваю его. А Бог – это Бог для всех. Это Бог для Украины, это Бог для Беларуси, Бог для Азии. Это Бог для всех людей. Поэтому Бог не может жить в культуре какой-то страны. Потому что Он будет в культуре какой-то страны, Он ограничивается. И мы часто, наша культура доминирует повеление Божье. Бог говорит, нет. Поэтому зрелый человек, незрелый человек, он не различает тут культура, тут Божье повеление. Я хочу сейчас посмотреть с вами цель зрелости в Господе, для Бога. Ефесянам 4, 11-15 стих. Библия говорит, Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых. Ты святой, я святой. Бог поставил этих людей для нашего
совершенство. Тут совершенство – это для нас зрелость, что мы стали зрелы во Христе. Но для чего? На дела служения. Помнишь, я дал пример, что когда хожу в магазин, я покупаю хлеб, я не просто поставлю хлеб в какое-то место в доме, я покупаю хлеб. Хлеб не в власть делать то, что он хочет, потому что я его уже купил. Я покупаю, я решаю, что с ним делать. Помазать вареник, кушать с салатом, кушать с борщом. Я решаю. И хлеб только, хорошо, давай, делай то, что хочешь. А Библия говорит, что Бог искупил нас дорогую цену. Бог выкупил нас дорогую цену. И Бог делает с тобой, что Он хочет. И тут Библия говорит, Бог готов нам к совершению, чтобы идти делать Его служение. На дело служения. Дальше, для создания тела Христова. Для создания Его тела. Это не наше тело. Бог установил нас, Он делал нас Его наследником. Цель, чтобы создать тело Христова. И дальше Он говорит, доколе все придем в единстве веры. Аминь. Это цель Господа. Поэтому я говорю, что культура не может вмешать, Божье царство не может вмешать в какую-то культуру определенную. Потому что цель Бога, что мы все были в единстве веры. Что такое единство веры? Я хочу рассказать одно событие. Это в Деянии, 1 глава, 6 до 5, до 8 стих. Это Господь Иисус, Он воскрес. Он появился с учениками, Он общался с Ним. И Он собирается учить мира. Ну, Иисус, Он был интересная личность вообще. И Он с ними, и ученика спрашивает Ему, Господь, когда ты восстановишь царство? Господь говорит им, слушайте, это не ваше дело. Знаете, когда буду восстановить царство? Ваше дело, вы ждете Духа Святого. Он придет на вас, Он сойдет на вас, вы получите силу от Него, и с этой силой идите по всему миру, рассказывайте то, что я совершил. Поэтому конец мира – это не наше дело. Это Бог, Отец, Он знает. Поэтому пока мы живем, мы трудимся, будем служить, будем свидетельствовать, и когда тот день придет, аллилуйя, мы все на небе. И тут произошло очень что-то интересное. Господь пока говорит, Он закончил, и Он начинает подниматься и истязает. И тут ученики, они все в шоке. Они удивляются, как можно так? Да, я вижу, ты ходил по воде, Господь, ты воскресил людей, ты исцелял, изгонял бес, а тут, оказывается, что можно подняться наверх. И пока они удивляются, к ним подошли ангелы. И ангел сказал им, почему вы удивляетесь? Как вы видели его подниматься вверх, так тоже вы увидите его, он будет возвращаться к вам. Поэтому вам не надо удивляться. И тут единство веры, дорогие друзья, это, когда мы все, несмотря на наше откровение, несмотря на то, что мы получили от Бога, потому что Бог открывает каждому по-разному. Кто-то получает откровение о любви, кто-то получает откровение о оправдании, кто-то о процветании, кто-то о благословении и так далее. Могу еще перечислять. Но несмотря на эти откровения, несмотря нашу культуру, несмотря на наше понимание, несмотря на наши традиции, мы все, как один человек, соединяемся и поднимаем наш взор наверх, и мы смотрим пришествие Иисуса Христа. Мы все от первого до последнего, до первого, мы все поднимаем наш взор, и мы смотрим Его пришествие. Вот единство веры. Вот к чему Бог вызывает нас. Чтобы ты и я, мы собрались, и мы поднимаем наши руки, и говорим, Господь, приди до нас. Господь, приди к нам. И когда мы поем, приходи ко мне, Господь мой, мой возлюбленный. Это не просто песня, дорогие друзья. Это состояние нашего сердца, которое жаждет Бога, которое хотят видеть Бога, потому что мы любим Его.
Потому мы хотим его видеть. Ждет тебя твоя невеста. Это не песня, дорогие друзья. Это как девушка влюбилась в парня, и они живут в разные места, и парень заботится о ней, пишет ей, звонит, дает подарки. А потом девушка говорит: слушай, мне не надо ели твои подарки. Я хочу тебя бачить, я хочу тебя видеть. Вот к чему Бог вызывает нас. Господь, спасибо за благословение, спасибо за процветание, спасибо за поддержку, спасибо, Господь, за исцеление. Но слушай, Господь Иисус, мы хотим тебя видеть. Мы хотим тебя бачить, Господь. Дайте мне Откровение 22, 17 стих. Мы хотим тебя бачить, Господь. Спасибо за все. Но мы любим тебя, мы жаждем тебя. Какая церковь? Уже готовы? Нет еще. Какая церковь? Откровение 22. Я хочу с вами прочитать это место Писания. Откровение 22, 17. Библия говорит: дух и невеста говорят: приди. Дух Святой и невеста говорят: приди. Ты невеста Иисуса Христа. Я невеста Иисуса Христа. Мы церковь Иисуса Христа. И мы все вместе говорим: Господь, приди. Иисус, приди. Спасибо за благословение, спасибо за все, за семью, за дети, за жену, за муж. Ну, спасибо, Господь. Но приди к нам. А какая невеста говорит: приди? Это зрелая. Это зрелая девушка, это зрелая невеста, это зрелая церковь говорит: приди до нас, Иисуса. Мы хотим тебя видеть. Ефесянам 5, 25-27 стих говорит так: мужа, любите свой жен, как Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы осветить ее, очистив банную водою посредством слова. Цель, чтобы представить ее себе славную церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Церковь, в которой нет обида, церковь, которая любит друг друга, церковь, которая не живет по плоти, церковь, которая ненавидит другу. Настоящая церковь, чистая церковь. Вот к чему Бог вызывает нас. Бог хочет изливать свою благодать в свою церковь. Но какая церковь? Зрелая церковь. Зрелая церковь. Итак, зрелый человек – это человек, который живет по духу. Это человек, который стабильный. Буря, проблемы, все, он стабильный. Говорит: Бог со мной, Бог верен. Этот человек, он уже может питать твердую пищу. Он различает добра и зла. Это уже зрелый человек. И он не видит только недостаток людей. Сейчас мы видим недостаток людей. Он такой, она такая, неправильно поет, неправильно проповедует. Не так. Нет, это люди говорят: слушай, у тебя получится, все будет добре. Ты правильно, я помню один раз, Бог так, кто-то проповедовал, но честно, проповедь не была вдохновляющая. Но Бог мне говорит, иди говорить этому человеку, что у него очень классно проповедь была. Я тут стою: Господь, тут как-то не так. Господь говорит: иди это говорить. Сказал: хорошо, я пойду. А потом Бог мне сказал: возьми эти слова, которые он сказал, и скажи ему. И потом сказал: слушай, твоя проповедь была очень сильная, мне понравится то. Этот человек говорит: Раэль, ты не знала, как мне было тяжело это делать. Бог просто хотел сказать этому человеку: послушай, ты можешь развиваться, у тебя может еще получиться. А моя плоть говорит: слушай, ничего хорошего он не сказал. Зачем мне сказать эти слова? Понимаете? И тут зрелый человек, он различает, говорит: нет, я хочу вдохновлять, я просто не хочу видеть недостаток в этом человеке, но я хочу его поддержать, я хочу быть поддержкой для него, чтобы дать ему еще энергию, энтузиазм, еще он больше развивался. Вот к чему Бог вызывает нас. Что мы просто посмотрели: вот это у тебя не получается, у тебя не получается. Нет!
Да не получается, но у тебя получится. Слушай, у тебя есть дар, Бог с тобой, все будет добро. Вот к чему Бог вызывает нас. А сейчас что необходимо для зрелости? Первое – это молитва, дорогие друзья. Мы не можем убрать молитву. Молитва и просить Богу, чтобы Он дал нам расти понимание, откровение, кто Он. Я не знаю, сколько раз я молился, я помню, когда я был еще, жил в общежитии. Я закрылся в дверь, я закрыл в комнату, потому что я был там с соседом жил. Я закрылся, я просто так умолял Бога. Часами, Господь, пожалуйста, открой мне, кто я, что ты совершил, кто ты, я хочу тебя знать. И Бог, прошло время, я это сделал постоянно. И Бог, по Его милости, начал мне открываться. Поэтому, во-первых, если ты хочешь расти, тебе надо знать Господа. И для этого надо спасти в молитве. И Бог будет открываться. Второй момент – жаждет любить Слово Божье. 1 Петра, 2 глава, 2 стих. Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое, словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Второе, надо любить Слово Божье. Первая молитва, второе, любить Слово Божье. Постоянно. Еще. Куда-то еще, еще. Постоянно, дорогие друзья. Без этого никак. Третье. Принять решение расти. Почему человек может жить 5 лет, 10 лет, 20 лет во Христе, он не растет? Знаешь почему? Потому что человек не принимал решение расти у Господа. Расти в Господе – это решение. Тебе придется бороться с плотью твоей. И умерщвлять плоть, надо принимать решение. Апостол Павел говорит в 1 Коринфянам 13-11 стих, когда были младенцем, то по-младенчески говорил, по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал. А как стал мужем, то я оставил младенческое. Он принял решение оставить детское состояние. Когда ты принимаешь решение, Бог активирует процесс роста в тебе. Он начинает допускать обстоятельства, ситуация, непонимание даже с людьми, чтобы формировать твой характер, чтобы формировать твою внутренность. Поэтому, если мы хотим расти, надо принимать решение. Хотеть не хватает. Желания не хватает. Но надо принимать решение. Четвертый момент – быть открытым к Божьему откровению. Потому что когда Бог придет в твоей жизни, Он будет ломать твои ценности, будет ломать твои понимания, твои убеждения, Он будет их ломать. Потому что Библия говорит, что наши мысли – это не Его мысли. Наши пути – это не Его пути. И когда Он придет, Он видит, ты очень гордый, Он будет ломать гордость. Он видит, что ты очень, ты не благодарный человек, Он будет ломать. Он будет создать такое обстоятельство, чтобы это формировать, потому что ты дал ему право это делать. Поэтому надо быть открытым. Бог будет тебе сказать вещи, тебе неприятно. Вещи против иногда нашей культуры, иногда нашей традиции. Но надо быть открытым, это принимать. Еще согласиться сотрудничать с Духом Святым. Дух Святой, я согласен, я позволяю тебе менять меня. Скажи мне, что мне делать, куда мне идти. Без этого никак. Дух Святой хочет делать, но ты должен согласиться, сотрудничать. И научиться отказаться от своей душевной состояния. Есть момент, тебе надо просто отказаться от души твоей, от твоей плоти. Я. Надо отказаться. И последний пункт – доверять Богу. Доверять Ему. Когда Бог тебе говорит, иди просить прощения. Ты не понимаешь, ты прав на 100%. Но просто иди это делать. Я помню, я буду делать заключение.
с этого свидетельства. Когда я был студент, и мы сидели, мы кушали, сидели с другом, общаемся, и сидела одна сестра, и потом она ушла. Потом подошла одна сестра, и меня спрашивает: Раэль, кто сидел здесь? Я сказал: я не помню, вроде бы та сестра, она сидела, но я не знаю, если это она. И она говорит: а кто оставил, кто не убрал за собой? Я не знаю, если это она или не она. Я ей не говорю, что это она. Она просто взяла, подошла к ней и поставила на ее место. Вы знаете, как девушки, как они делают? Короче, они как договаривались. Я не сказал, что это она, но она просто пошла и сидела. И в следующий день мы сидим на занятии, и она говорит: Раэль, почему ты так поступил? Почему? Что я сделал? Почему ты врал? Как я врал? И я с другом мы сидим, а он меня смотрит. Я говорю: что я сделал? Ты сказала ей, что я оставил там тарелка, я не взял с собой, ты меня видел, Раэль? Я сказал: я так не сказал. Это просто я сказал: ты там сидела, я не сказал, что это ты. Как-то Раэль, все, Раэль, я не хочу ничего понимать и так далее. И я сижу с другом, и мы думаем, я сказал: ты же был со мной. Я сказал: ну хорошо, прости меня, если это так. Она говорит: я смотрю, она не хотела меня простить. Я говорю: это неправда, прости меня. Она говорит: я ничего не хочу знать. Я пошел в комнату и сижу, молюсь, и Бог мне говорит: иди просить прощения. Я сказал: Господь, ну, я же прав, Господь, на 100%. Я ничего не сказал тут. Иди просить прощения. Я пошел, я сказал: ну, прости меня. Я не пошел оправдаться. Прости, если так случилось, я это не хотел. Потом она объясняла: Раэль, понимаешь, так не надо делать. Ну, хорошо. Я просто хорошо, ты меня простила, и все. Хорошо, она меня простила, слава Богу, и мир. Но тут я могу сказать: эта девушка, я тебе не сказал, почему ты пошла ей говорить. Я могу спорить с ней, потому что я был прав. У меня было свидетельство. Этот человек, он видит, я это не сказал, а она пошла это сделать. Но за то, что я согласился сотрудничать с Духом Святым, я сказал: Господь, я готов, я хочу расти, я хочу сотрудничать с тобой, я готов умерщвлять свою плоть. Давай сделаем это. Я просил прощения, я научился. Хорошо, в следующий раз я буду внимание с этими вещами. Итак, если мы хотим расти с Богом, надо сотрудничать с Богом, согласиться, и у нас все будет хорошо.